Оперативная обстановка на фронте сложилась так, что многие подразделения сейчас находятся на ротации. Поэтому в руках активистов народного оказались сразу два прибора одного предназначения, это тепловизионные монокуляры, но разных производителей. Мы решили использовать такой шанс и проверить, как работают приборы в полевых условиях, какой из этих приборов лучше. На тесте, в тесте выступает прибор Пульсар HD50S аппаратов такого класса народным проектом было передано, передано более 10 штук войска и аппарат, который впервые завезен на Украину из Китая, аппараты показали себя на открытой местности очень хорошо. В пределах одного километра видны проезжающие автомобили. Я думаю, это не предел. Точно так же ростовая фигура человека в пределах одного километра. Максимальное удаление было один километр. Ростовая фигура видна. Достаточно отчетливо. Из плюсов прибора пульсар можно отметить хорошую оптику и экран. Из плюсов китайского прибора можно, можно отметить плавную матрицу. И видно и в один, и во второй прибор практически идентично они показывают цели единственное на морозе китайский прибор очень быстро очень быстро съедает батарейки большой плюс у китайского прибора в том что эти батарейки меняются очень быстро то есть быстрота также был протестирован и один и второй прибор по по, по цели которая прячется в кустах на расстоянии до 200 метров Видимость приличная, видно движение целей и что помогает, что, что помогает идентифицировать человека, человека в полях. Оба прибора могут использоваться на блокпостах, потому как их видимость более чем 500 метров. Также могут использоваться как в снайперских парах и контрснайперских парах. Единственный минус китайского прибора это большой... Большой вес и большой габарит. Конечно, пульсар более компактен и в таком назначении он будет предпочтительнее.